Господи, благословенна ты и до века. Буди имя Господне, благословенна ты и до века. Буди имя Господне, благословенна ты и до века. Благословен Господи на всякое время. Мы духовно его в устях моих. О Господи, похвалится душа моя. Да услышит сердце и возвеселится. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его в купе. Взыска Господа и услышим, и от всей скорби моих избавим. Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваше не постыдется. Все нищие воззвали Господь услыши, и от всей скорби Его спаси. Ополчится Он, Господи, не предстоящий все Его, избавит ты. Пустите и видите, яко благо Господь, блажен муж и же уповает на. Бойтесь, Господа, все святи Его, яко не смешение боящимся Его, Бога тех вещащая залкаша, взыскающий же Господа не лишаться всякого блага. Придите, чадо, послушайте меня, страху Господня научу вас, кто из человека тяжий год, любят не видите благи, удержи язык твой от зла, и усни твои же не глаголотести, уклонись от зла и сотвори благо, защи мира и пожени. Очи Господни нам праведные, и уши его молитвы, Господи, на творящее злое, еже потребите от земли памяти. Возложа праведные, Господь, услышали, ведь скорби избави. Весь Господь сокрушенно в сердце, и смиренные духом спаси. Многие скорби праведным, ведь их восхвалит я, Господь. Храним Господь за кости, ни единого не сокрушится. Смерть грешников люда, и ненавидящие праведного прегреша. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.